Друзья, отдыхайте вместе с нами. И тут есть Миша Гриша. Махмуд Дайвинг. Скажи, дорогой, как здесь купание, как рыбки? О, вообще круто. Жарко ты не видел. У нас красный есть, Красное море, акула есть, дельфина есть, черепаха есть. Все есть вот. Разбук. Рыбки офигенные просто. Офигенно. О, отлично. Лучше всех. Слава Украина. Я люблю Украину. А вот Махмуд нас. Поехали, поехали. Идем. С Новым годом. С Новым годом. Все, друзья, отдыхайте вместе с нами. Давай. Удачи.